Филолог Евгений Цыпанов отметил свой научный юбилей. 35 лет в профессии. Вклад ученого в развитие и продвижение коми-языка сложно переоценить. Он автор множества пособий, самоучителей и научных работ, посвященных нашему второму государственному Институт языка, литературы и истории Коми-научного центра, где Евгений Александрович все эти годы трудится, тоже отметил уже свой юбилей. Евгений Стокас приобщился к науке. На столе 3,5 десятка лет кропотливого труда. Эти книги, как бы броско ни звучало, самое настоящее наследие филолога Евгения Цыпанова. Самоучители коми для детей и взрослых, переводы фольклора, учебники и, разумеется, научные труды. Первая задумка, поступить в аспирантуру у меня появилась только на 5-м курсе университета. До этого не было такого созревания, скажем. У меня было направление-то исследование глагола, глагольных категорий, например, категорию времени, категорию наклонения и так далее, и так далее. Важно, говорит доктор, язык не только изучать, но и обогащать. Поэтому сейчас его научные интересы лежат в плоскости лексики. Область эта малоизученная, а потому интересная. По всей стране изучающих коми на таком уровне пара дюжин человек. Такие специалисты, как ученые, да и как люди. Штучный продукт. Сразу же вписался в наш коллектив, поскольку человек исключительно талантливый, работоспособный. Единственный недостаток, который я за ним знаю, он не очень любит административную работу, которая, естественно, мешает исследовательской. Хотя, казалось бы, вот эта выставка его работы – это показатель того, что на самом деле он наукой занимался всегда, независимо от того, какую должность он занимал. Вместе с творческим юбилеем ученого свой праздник отмечает и Институт языка, литературы и истории. Еще в апреле прошлого года ему исполнилось 50 лет, но из-за пандемии провести выставку главных трудов за все эти годы удалось только сейчас. Причем здесь лишь небольшая часть. Основной итог нашей работы, когда нас спрашивают, собственно, какой результат, это книги, это учебники, это монографии по основным важнейшим вопросам гуманитарной науки нашего края. Это книги и по этнической истории коми-народа, и по политическим, экономическим вопросам развития коми-края и республики Коми, вплоть, так сказать, с древнейших времен, от археологических каких-то открытий до наших дней. Язык, история, фольклор, археология. Институт занимается всем комплексом научных проблем, связанных с нашей землей. Местный археологический музей позволяет очень наглядно увидеть, как и кем была населена Коми-земля. Наши археологи, в том числе, внесли огромный вклад в общемировую науку. Доказано, что человек появился здесь еще в древнекаменном веке, конкретно около 40 тысяч лет назад. Были намеки на более ранние и древние датировки, но они не подтвердились. Это опровергло бытующее мнение, что здесь в эпоху палеолита человека не было, был сплошной ледяной панцирь, и люди появились много десятилетий позже. Вот это главное, это произвело переворот в мировой науке. И работа продолжается. Научных проблем множество, так что хватит даже на несколько поколений ученых. А результаты за полвека говорят сами за себя. И пока коми, наш язык и наша земля оставляют загадки, всегда будут те, кто будет искать на них ответы. Евгений Стокас, Дмитрий Булаев, Юрген Сыктывкар.